Андрей Сандоминович, в Якутске планируется провести второй антифашистский форум, да, такое знаковое событие на сегодняшний день. И на самом деле многие люди, когда слышат об этом форуме, они думают, что это про историю, да, про Великую Отечественную войну, про Гитлера. Но на самом деле же фашизм сегодня приобретает новые смыслы, да, и антифашистское движение, оно возрождается. Вот не могли бы вы об этом сказать, насколько это актуально сегодня? Многим сейчас кажется, что фашизм остался где-то в нашей истории, в глубине веков. Но, к сожалению, мы сегодня видим, что Нюрнбергский процесс, который прошел по итогам Второй мировой войны и победы над фашизмом того времени, он, к сожалению, забыт, и итоги его очень сильно искажены. На Нюрнбергском процессе, если помните, там были даны формулировки, и была дана оценка тем злодеяниям, которые фашизм принес на планету в середине прошлого века. Но, к сожалению, эта идеология, это желание отдельных групп людей, отдельного народа или группы стран господствовать на нашей земле не прошло. Мы сегодня видим, что коллективный Запад – это группа стран, которые столетиями, это не недавно появилось, это давно, значит, веками они жили за счет эксплуатации другой части населения мира. И это были колонии огромные, это были другие формы, ну и последние десятилетия это такие выраженные формы экономического господства. И это стало тоже становиться такой уже политикой. Ну и вот экономические санкции – это что? Это проявление экономического фашизма. Гендерный террор фактически, который организовали сегодня в странах Запада, это проявление гендерного фашизма. Людей заставляют жить по другим традиционным ценностям, заставляют отказываться от своей истории. И, например, политика отмены культуры. Ведь совсем недавно, 2 года назад, нам заявили о том, что русской культуры на земле быть не должно. Отмена вот такой культуры – это культурный фашизм. Отмена языка. Вот что сегодня происходит на Украине? Нельзя говорить на русском языке. Люди всю жизнь, веками, в глубинных поколениях говорили на русском языке, ну, со своим, может быть, акцентом, со своим говором, наречием, но сказали нет. Будете говорить только на украинском. Это что? Это языковый фашизм. Сегодня то, что это противостояние самым жесточайшим образом проявилось после начала специальной военной операции, это уже понятно. И мы, конечно, сегодня на горячем фронте, в зоне специальной военной операции, воюем не с Украиной и не с украинским фашизмом. Мы воюем там с фашизмом всемирным, штаб-квартира которого, к сожалению, находится в столицах коллективного Запада. Именно там формулируются эти задачи, именно там ставятся задачи перед Украиной, которую фактически оболванили и сделали таким, знаете, тараном, чтобы нанести стратегическое поражение нашей стране. Конечно, для того, чтобы мы четко понимали, за что мы боремся и против чего мы боремся, возникает такая необходимость вновь обратиться к антифашистскому движению, к антифашистским целям, которые были сформулированы во время Великой Отечественной войны, на Нюрнбергском процессе, о котором я уже говорил, но и которые имеют современное прочтение. В прошлом году состоялся первый такой антифашистский форум в Якутске. Какие все-таки итоги были подведены после него? На первом форуме было сказано о том, что мы должны приложить организационные усилия к тому, чтобы это движение антифашистское на самом деле стало общенародным.
чтобы туда вошли все, кто считает своим долгом участвовать в этой борьбе. И стар, и млад, как говорится, все общественные организации. За это время, да, была проведена большая работа со всеми общественными организациями, с гражданскими активистами. Ну, вы видите, что и те усилия по поддержке специальной военной операции, те усилия по противодействию экономическим санкциям, они, в общем-то, дали свой результат. И сегодня республика является одной из, ну, так сказать, передовых, наверное, да, одной из показательных, в положительном смысле этого слова, как нужно организовать работу по поддержке наших войск на фронте, как надо организовать работу для того, чтобы различные препятствия, которые нам чинят государства Запада, не сказались катастрофически на нашей экономике. Показатели экономического, социально-экономического развития нашей республики очень радуют. И несмотря ни на что, значит, мы продолжаем свое развитие, как и в целом наша страна. А расскажите, как появилась идея провести такой антифашистский форум в Якутске? Знаете, я, пользуясь случаем, хочу выразить огромную благодарность как гражданин организации, которая называется «Дети, узники фашистских концлагерей периода Второй мировой войны». Эти люди уже в очень почтенном возрасте, но это люди, которые в детском возрасте узнали, что такое фашистский концентрационный лагерь. И на протяжении всех этих десятилетий эту боль, эту тяжелую память они несли по своей жизни и создали эту организацию для того, чтобы человечество не забыло, что такое фашизм в реальной жизни. Если он готов упиваться кровью детей, ну, это и есть, наверное, звериное лицо любого фашизма и любого времени. И они ежегодно собирались, проводили разные мероприятия. И в какое-то время, особенно в 80-х, 90-х годах, как-то незаметно стала их деятельность. Но они продолжали делать свою работу. И вот уже в середине нулевых годов их стали замечать, они стали более активны, но они проводили только на уровне страны свои мероприятия. Однажды они пригласили нас, и мы сходили, участвовали. Это было в позапрошлом году. Участвовали, значит, в этой конференции антифашистской, которую уже поддерживала и Организация офицеров России, и Организация «Сильная Россия». Поддерживало их правительство города Москвы, проходило это в мэрии, значит, в здании правительства города Москвы. И нам показалось, что это сегодня очень и очень актуально. Мы несколько раз встречались с активистами этой организации, и появилась так идея провести такое мероприятие у нас в республике. Если говорить о программе форума, она большая. Можете рассказать подробнее, да? Может быть, какие главные секции или какая главная, может быть, мысль будет во время пленарного заседания и на круглых столах? Ну, подготовка идет уже давно, и во многих улусах, городах, районах, в поселках, в селах проходят так или иначе различные мероприятия, направленные именно на формирование антифашистского движения. В этом году мы провели несколько таких конференций, круглых столов, и одно из заключительных пройдет
5 ноября, накануне пленарного заседания, где будут обсуждаться уже итоги состоявшейся работы на местах, будет обсужден проект резолюции, который будет предложен пленарному заседанию. Техническое еще есть новшество. Мы в этом году, пользуясь возможностями, которые нам предоставила компания наша «Экстрасинема», очень известная уже компания не только у нас в республике, но и во всей стране, мы попробуем организовать пленарное заседание так, чтобы во многих кинозалах видели в прямом эфире все, что происходит в Якутске. То есть аудитория предполагается очень и очень широкая. Во-вторых, конечно, активное участие примут наши бойцы, наши герои Российской Федерации. Приезжает большая делегация, я уже говорил, Восточного военного округа во главе с высоким командованием. И они привезут большую группу наших военнослужащих, которые примут самое активное участие во многих мероприятиях форума. Кроме того, предполагается, что будет организована выставка наших изделий двойного назначения, как мы называем. На какой площадке будет проходить форум, да, чтобы якутяне смогли прийти, и это будет бесплатно? Конечно. Ну, во-первых, будет концерт 4 ноября в Сахатеатре на площади Орджоникидзе. Концерт, который будет поставлен силами наших военных, с участием, конечно, наших артистов. Во-вторых, такая же концертная программа, в которой будет и возможность встретиться, поговорить, ответить на вопросы, пройдет в Намском улусе. Это 5 числа. Команда и наши участники форума выйдут туда, и это тоже будет очень интересное мероприятие. Ну и главное мероприятие, пленарное заседание, пройдет 6 числа в 16 часов в ДК Кулаковского, значит, в Доме дружбы народов, где, в общем, соберутся все главные участники форума, обменяются мнениями, будут выступления очень интересные, будут и, конечно, артисты участвовать, и будет принята резолюция. Ну и будет очень интересные такие сюрпризы на сцене, значит, связанные в том числе, значит, с выступлением наших военных, в том числе наших земляков. Не буду раскрывать все секреты, но, пожалуйста, приходите, посмотрите. Ну, остается только пригласить якутян на антифашистский форум в Якутск. Я даже бы не пригласил, я бы просто обратился и попросил наших земляков, всех якутян, самым серьезным образом отнестись к той повестке, к тем вопросам, которые будут в эти дни обсуждаться у нас в Якутске и в целом в республике. Это, наверное, единственный путь к светлому будущему, к справедливому, свободному, суверенному будущему нашей России, нашей республики. Спасибо вам за разговор. Спасибо вам.